Так создавались песни о войне. Рассказать такой случай. Конечно, во время войны мы, актеры, которые работали, служили в театре Красной Армии, уезжали на фронт с концертными бригадами, где выступали перед солдатами. Это незабываемые, конечно, дни. И вот в одной из авиационной части, куда мы приехали, командовала авиационным полком Валентина Степановна Гризодубова, потом герой Советского Союза. И там был концерт. Она очень любила музыку, любила поэзию. Потом после войны как-то мы с ней встретились. Но это особый, так сказать, разговор, потому что она собирала у себя в воскресенье, в субботу летчиков, где читали стихи, пели, она сама на фортепиано играла. И вот, когда мы приехали в Москву после фронта, рассказали главному режиссеру, и Тихо Николаевич Креников работал еще в театре, зав. Музыкальной частью, и поставили такой спектакль, сочинили «День рождения» о летчиках. И вот Тихо Николаевич написал к этому спектаклю песню о летчиках. Очень хорошая песня, которую я всегда в своих творческих вечерах исполняю в концертах. Эту весть мы узнали не сразу, нам не свыкнуться с болью разлук. Самолет не вернулся на базу, а на нем наш товарищ и друг. Был он первым, кто мы танцором, воевал, как орел, а потом шел на цель с задымившим мотором и с простреленным в драке винтом. Когда не возвращается на базу друг, сердца друзей сжимаются в железный круг. Сердца друзей сжимаются в железный круг. Мы за ужином долго молчали, лишь светильник шатался во мгле, и вино сиротливо стояло у тарелки его на столе. И в мерцании светильника слабом, обжигая сухие глаза, по щеке у радистки штаба пробежала, как искра, слеза. Когда не возвращается на базу друг, сердца друзей сжимаются в железный круг. Сердца друзей сжимаются в железный круг. Вдруг стекло задрожало от гула, кто-то низко проплыл за окном, и в приплюснутой кисти задуло огонек над сосновым столом. Бортовые огни, как алмазы, и мотора знакомого звук. Самолет возвратился на базу, а на нем наш товарищ и друг. Когда же возвращается на базу друг, сердца друзей сжимаются в железный круг. Сердца друзей сжимаются в железный круг. Друзья, не верьте слухам, я жив и невредим. Вот кончится война, война разлука. Тогда мы посидим, задвинутся бокалы за жизнь, что нам дана,
за боевые раны, за наши ордена.